шарюсь тут по своим хостам. Так, поливаю, травку щиплю. Ну так, обычная процедура. И вот что называется, посадил и забыл. Действительно, забыл про эту хосту, вообще забыл. Она как-то здесь под купинкой у меня от солнышка спряталась, не горит. Эти-то подгорают все, тут до обеда солнце. Вот, ну что вам хочу сказать, это хосточка Kiwi Blue Flash. Если я ее посадил вдоль бордюрчика, значит это к миничкам относится, к маленьким хостам. Вот, Kiwi Blue Flash. Я не помню, как, что, ну, наподобие голубая вспышка, что ли. Это спорт от Blue Cadet. Немножко на страйк похоже. Зеленые такие листочки с полосками. Я думаю, она к химерам относится, потому что разного цвета полосочки. Разного цвета полосочки. А деточка вот вообще какая-то интересная лезет. Ну, вот так вот бывает. Посадил и забыл. Действительно забыл. Где ее брал, когда садил. Ну, думаю, минимум она год у меня сидит здесь. Потому что деточка приличная лезет уже. Вот цветочек, как она цветет красивенько. Ну, знаете, очень такая притягивающая взгляд хосточка, хоть и не высокенькая. Ну, так вот бывает, что забываешь, а потом для себя делаешь открытие со своими хостами.